Шалены Кит, Уайлд Кэт, Андрей Костенко. Что ты, морячок? Что? Или ты не морячок? Морячок. Морячок, морячок. Фильм вспомнился просто. Эй, морячок. Что за фильм? «Мама, не горюй» называется. Не видел? Не, я же не такой старый, как вы. <сёк> Суть в том, сынок, что я-то дожил <сёк> до старости за своей, а вот молодежь нынешняя, она не вся доживет. Ну да, гибнет, как мухи. Бель. Да, это да. А ты на флот для этого устроился, да? Да, на гражданский день. Бронь, наверное, имеешь? Конечно. Молодец, молодец. А на каком флоте? Тихоокеанском. Тихоокеанский гражданский флот? Это что еще такое? Да. Не слышал. Есть, есть Тихоокеанский краснознаменный флот. Но он военный. А мы гражданский. Ты тоже, значит, рыбак, да? Или торговец? Или, может, ты пират? Раз... Или, может, ты пират? сухогрузы. Сухогруз? На а куда ходите? Да в основном по Охотскому морю. По Охотскому морю? Япония максимум. Япония, Корея, да. Но... А что возите? Так да, всякую хуйню. Химикаты, блядь, да, удобрения. Да что, японцы покупают еще, да? Да, конечно, да все они покупают. Ну, как сказать, с нефтью беда. Нефть не возите? Это а? Чем занимаетесь? Я в военкомате работаю. Угу. Нефть, говорю, не возите? У нас самое главное Где? сейчас Где? стратегическое сырье, это нефть. Не, не возим пока. Ну, потому что трудно с нефтью, да. Трудно. Реально. Я в Белгороде живу. Ага. А Что там? Да, линия, ищите, да? Линия фронта рядом. Так с тебя. ищите. Ну, в общем-то не так чтоб сильно, но не отказываюсь, если люди соглашаются, подписываем, в госуслуги отправляю э, уведомление, повестку, ну как положено, ну если соглашаются. Но с каждым днем все меньше и меньше соглашается, к сожалению. Хотя, ну, хотя и да. деньги-то хорошие. Ну, ты на флоте, наверняка, немало зарабатываешь, да? Ну, это где-то 215 выходит. Ну, да, в принципе, как и у нас в армии. Ну, только у нас, <зываться> у нас еще же выплата за контракт 4 ляма 200 тысяч. А ты кем ходишь? <зываться> я... <зываться> если, если честно, я хожу мобилизован. На. <laughs> а зачем же ты мне про торговый флот? <laughs> раньше. А зачем что всем рассказывать? Раньше всем рассказывать. раньше работал на торговом флоте. Да не, я не работал это, это в, в Уссурийске. Су я учился на на судового механика. Ну, короче, так не дошло дело до этого. А тельняшка, это я служил в да Вдв. -да -да. Ну, понятно, я же не вижу, черная она или голубая. Тут же у освещение это так себе. Так ты сейчас за ленточкой? Да не, я в России. А, ты мобилизованный в... по, по э, срочке? А, ты ампутант. Рука, да, была Не, в 22-м году мобилизовали. Травматическая ампутация? что это? Мина взрывное или что? Или самостоятельно? Да, да. Ну и глаз, вот, не видит никак. А, я понял. А на каком направлении отхватил? Курдимовка. Ух ты. Ну да, там было весело. А это ты 155-я, наверное, если ты с Дальнего Востока, да? Я же, я же не в Скайпе хотите. Ну я ж не знаю, куда тебя мобилизовали. Ах ты ж, ⁇ парасота. Жаль, жаль, жаль. Дуже жаль. Дуже жаль. Так, вилетіла з міста паскуда. Полетіла на південь, на Зміївський район. Я про шахет. Доплавався. Доходився. да-да-да-да. Жаль, що на крейсері Москва не служив. Так, доповідаю, доповідаю, друзі, доповідаю. Коротка доповідь. Від е, горобця, птахівництва горобця, підрозділу Skyriders. Е, Небесні вершники. Звіт за нашу за наш страв. За лавету. Ой, Хочу подякувати всім хто, хто долучився до збору на... на оцю лавету. Нарешті ми її отримали. Це все завдяки вам. Тепер ми маємо можливість всіх коників, які потребують ремонту. На жаль, в нашому районі ремонтна інфраструктура відсутня. Евакуювати до цивілізації разом до перемоги. Дякую вам. Сію, тобі в очі, сію проти ночі. Буде тобі враже, так як відьма скаже. Ось такий коротенький звіт від підрозділу. птахи гробця. гробца. Витаю всех, кто долучился. Толик, там да, скорее всего, за все злився. Жаль, жаль. Поехали. Добрый день. Да, привет. Как у вас дела? Что это ты завернулся? Прохладно? Ну да, кондер врублен, не, не хочу выключать. Понимаю, понимаю. Откуда же таких жарких мест Краснодар. Понимаю, понимаю. Гроза у вас помнится. В детстве бывал я. Грузы. А вы откуда? Я из города э, Героя Белгород. О, Белгород. У меня там родственников много. Живые? Да. Ну, у нас не все тут живые. Понял. Ну, что ж ты сделал? А чем вы занимаетесь вообще по жизни? Ну, вот я сейчас скажу, чем я занимаюсь, ты меня переключишь. У 18 лет есть? Да нет, нет, да, есть. Есть. В военкомате я юристом работаю. Да я просто сзади уже увидел у вас этот... Ну, вы поняли. Да я понял. Что-то с военным связано. Ну, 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 сейчас вот занимаюсь, так сказать, бумаготворчеством. Я уже в армию сходил, мне не страшно. Ну, вот смотря как ходить в армию. Хорошо сходил. Пять, ой, шесть месяцев на шесть месяцев в Кореновск это где? Рядом с, ну, Краснодарский край это все. А, ну, можно ж сходить и за ленточку в армию. Не, нельзя. Не разрешает мама, жена. Да, Причем здесь не разрешают? Нас не отправляют. Ну, ты же уже срочку отслужил. Не, ну сейчас понятно, что уже сейчас можно. Ну, так я же говорю, я сейчас скажу, откуда я это возьму, что переключишься, и не захочешь со мной беседовать. Да ладно, не, не, без разницы. Просто интересно. Ну, в общем, вот так вот, да. Побывал я там тоже. Потом усадили меня, значит, вот на эту работу. Теперь и посадили, если бы посадили куда-нибудь, я знаю, в Смоленск, я знаю, в Тулу. Так нет же, в, Бел, в Белгороде и усадили гады. Ну да, такое. Ну, такое. Я да, не знаю. Я вот думаю, у меня недавно родственники, ну там сестра родная, у нее муж. Он сам ФСБ, короче, он уже лет 20. Ну, зачем ты меня вот это вот ФСБшниками начинаешь стращать? Ты же знаешь, что ФСБшники и сапоги никогда друг друга уважения не испытывали. Ну не начинай, но на меня это не действует. Да, не я имею в виду то, что думаю, сам туда пойти. ФСБ? Да. Не знаю, не могу определиться, пока что делать. Давай мобилизую. Да, не, не надо, спасибо. Ну чего? Не надо, спасибо. Но для того, чтобы служить в ФСБ, надо пройти школу определенную. Да я уже прошел много школы, И 11 класс, и колледж, и армия. А какой у тебя школа, колледж был? <сёк> Все информацию обо мне сейчас собираете? <сёк> не надо. Ну почему собираю? Я же не пытаю тебя. Я ну, с тобой разговариваю как с равным, несмотря на разницу в возрасте и в званиях. А ты начинаешь чего-то опасаться. Не бойся, сильно я тебя не призову. Ты все заканчивайте, пожалуйста. Да давай, давай ко мне. Нет, ты смеешься. Родина, эх, Родина. Пусть кричат, Родина. Она нам нравится, мать красавица. К сволочи доверчиво. Ну а окна... к да. нам тра ля ля тра ля ля ля, -ля нас ля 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 тра, ля ля Здравствуйте. Привет. Как жизнь? А мне кажется, я с вами беседовал уже. Давно? Ну, с месяц, может. Ну, может быть. О чем мы говорили? Вы из Харькова или из Львова. Я из Харькова, да. А я из Белгорода. А, а я из Белгорода. О, из Белгорода, а я белорусской области родился, там 20 лет первые свои прожил. А я в Харькове родился, первые 20 лет прожил там. Серьезно? О, как у нас много общего. Не говорите. А, вот, а теперь вот так вот. А раньше же мы к вам ездили, помните, на барабан. Конечно. У нас раньше приезжали и в этот... Э, на барабашку приезжали, как я же говорю. В эти, за продуктами мы к вам катались. Ну да, за продуктами и в рестораны приезжали люди, да. Ну да, в ночные клубы. Угу. И в ночные клубы. Ну а что ж теперь делать-то? Угу. Скажите. Что делать? Забор строить? И ров с крокодилами? Наверное, наверное. Печально, да? Да. А вы по-украински разговариваете, родившись в Белгороде. Ну как, э, у нас была деревня украинская, это где-то километров 15 от границы с Сумской области. Безлюдовка. Сумской области. Там вот где э, граница Курской области, э, граница с Россией. Тетки, да. Граница с Украиной. А вот что за деревня? Ракетянский район. Э, район знаю, а деревня. Деревня Боброва. Я не знаю. Ну это тут даже говорю ближе к Курской области, ну, Там рядом ну, Курской да области. А в Харькове где живете? В пятихатках. О, ну, это это северная часть север, по да. Белгородскому это север. шоссе. Раньше была Белгородская, сейчас Харьковская называется. Ну да, да. У нас все русские названия все убирают. Ну и как вы считаете это правильно? Ну как? Я могу понять это, потому что э, украинцы не хотят ничего общего с Россией иметь и если здесь какие-то российские названия, российские памятники стоят, это как бы Россия отмечает, ну вот я такое мнение слышал, я с ним согласен, что Россия отмечает как бы это ее территория. Угу. Ну, таким образом. Ну и вот украинцы после начала вторжения России от этого всего избавляются, хотят подальше от России быть. А вы русские? Что? Вы русские. Ну, я не считаю себя русским, я украинец. Не, ну я гражданин России, но я украинец этнический. А вы? Ну, у меня деревня тоже была украинская. А как же вы не знаете украинского языка? Я, например, ну, знаю. Так, э, там на суржике в деревне разговаривали. Ну, понимать я все понимаю, но разговариваю, ну так э, не свободно. Я вас понял. В общем, ничего хорошего не ждать. Угу. Наверное. Да? Ну что вы думаете, кто виноват вот в таком положении между Россией и Украиной? Да что вам сказать, я же украинец, угу. понимаете? Угу. Наверное понимаете, надеюсь. Ну да, приблизно. Но ну, просто президент России заявляет, что украинцев не существует, что это один народ, а я же существую, я же не русский. Угу. Понятно. Разговаривайте по-украински, мне будет приятно. Что вам сказать? Да хоть что скажите. Хочешь, хоть что? Поля, наица, я знаю, не садится. Угу. А где вы Народились, де ви в другому родомі. В другому роддомі. Зараз у вас це героїв Харкова, а раніше був Московський проспект. А, зрозумів, зрозумів. Другий роддом, якраз туди не дуже давно прилетіло. Я знаю. Прилетіла шахет, или щось таке. Я знаю. Це жахливо. Ну, що тут скажеш? Тримайтесь. Бо ну, ваша перемога, це і десь може, і для мене добре буде. Тримайтесь. Допомагайте своєму. Дякую вам. своєму Дякую за допомагайте розуміння. своєму війську. Кожен день Дякую, допомагайте своєму війську. Кожен день допомагайте українському ні. війську. Все робіть для вашого ну, перемоги. Ми з вами не розмовляли раніше. Мені здається, розмовляли. Ну, не важливо. Неважливо. Ну, ну, Ваше Ва Володимир звучить. Володимир. Вас, Володимир? Ні, вас. Ні, Мене... я Олександр. А, тоді, може, я і помиляюсь. Mm -hmm. Ну, добре, до побачення. Може помиляєтесь. До побачення. Тримайтесь. Дякую вам. Mm. Слава Україні. Героям слава.